Всем привет, друзья! Сегодня я хочу показать, как делать вот такую вот интересную кепочку с вышивками. Вдохновилась, не знаю, Пинтерестом. Как-то много мне начали эти кепки попадаться. И я подумала, ну надо сделать свою. Поехали, значит, сразу залетаем в блендер. Начинаем, естественно, с круга. Ставим ему 12 всего лишь вершин. И тип заполнения ставим Triangle Fun. Чтобы, в общем, все ребра, они сходились в одной точке по центру. Так будет удобнее нам дальше делать модель. Дальше у нас есть опять наш любимый инструмент добавления полигонов. Собственно, добавляем мы эти полигоны на наш существующий круг. Мы их поднимаем наверх и добавляем дополнительные ребра через Ctrl-R, чтобы сделать форму такой полусферы. Это будет наша часть основная кепки. Следом готовим форму под козырек с помощью точек. То есть мы их двигаем и создаем такой полукруг, чтобы дальше экструдировать. Экструдируем мы по оси X. У меня это сейчас X. Смотрите, в какую сторону вы делаете эту кепку. И дальше нам нужно эту кепку немножко подогнать под реалистичность, скажем так, потому что у нас не может быть кепка на одной линии с козырьком. Возможно, есть такие кепки, но желательно нам повернуть эту основную часть, да, без козырька, немножко вниз и масштабировать. В общем, мы стараемся придать небольшую реалистичность. В левом нижнем углу показаны все кнопки, которые я нажимаю. Приподнимаю козырек, и мы добавляем Subdivision. Наш любимый Subdivision добавляем скорее. Через Ctrl-R можем добавить дополнительное ребро. Или выделить стык между козырьком и основой нашей кепки, чтобы сделать bevel, не добавляя дополнительных граней. Просто вот bevel, и у нас разделилась одна полосочка на две, уточнили края, потому что нам все-таки нужно держать форму нашей кепки, не делать ее слишком мягкой. Дальше мы добавляем Solidify, немножко объема, придаем нашей кепке толщины. Здесь мы создаем место под будущие швы. Выделяем линии, и наш любимый инструмент bevel идет в ход, добавляем одно ребро, и дальше мы начинаем делать очень интересную вещь. Чтобы придать реалистичности нашей кепочке, мы сейчас вот эту основу будем делить, нафиг разрезать на все куски, которые видим. То есть мы выделяем сейчас 1/6 нашей кепки, нажимаем на P, Separate, мы к нашему кусочку добавляем Mirror модификатор и повторяем те же операции с оставшимися двумя кусочками, чтобы отразить половину нашей кепки, чтобы симметричные были две половины. И добавляем все модификаторы, которые мы добавляли к нашей основе. И дальше мы создаем пространство под будущую затяжку. И, кстати, отделяем тоже козырек от основной части. Здесь я захотела проверить, есть ли у меня вывернутые полигоны на кепке. Но оказалось, что их нет. Если бы были у меня красные полигоны, я бы их зажала Alt-N и флипанула. У нас получился мем «Синяя кепка», смайлик айфоновский. Ну ладно. Следом я решила вывернуть Solidify и просто моделирую эту кепку, добавляя ей каких-то деталей, больше изгиб. Просто подгоняю ее под визуал реалистичной кепки. Продолжаем работать с нашим пространством под завязку, застежку. И следом мы делаем пимпочку наверх нашей кепки. Такие бывают у обычных кепок, я не знаю, если честно, зачем, но пусть будет. И дальше мы выделяем вот эти наши 3/6 кусочка и соединяем их через Ctrl-J в один, чтобы заполнить вот это вот пространство пустое под пимпочкой.
Следом делаем застежку. Очень просто делается застежка. Добавляется плейн. Через Ctrl-R добавляем новые ребра. Немножко их растягиваем в высоту, чтобы у нас получились такие галочки наверху и снизу. Инструментом Bevel выделяем центральное ребро. Без дополнительных сегментов его бевелим. И выделяем все. Создаем дополнительные полигоны специальным инструментом. Удаляем лишние полигоны. Экструдируем наверх. Выделяем нужные грани и бевелим все подряд, чтобы было красиво. И масштабируем эту застежку на нужное нам место. Дальше начинаем, собственно, делать завязочки. Сепарируем вот фрагмент, ну, чтобы не добавлять дополнительно какие-то фрагменты, потом их опять масштабируем, можем просто здесь экструдировать и отделить в нужном месте. Дальше копируем этот плейн, и у нас получается две вот такие завязочки, которым мы должны сейчас придать правильную форму. То есть одна облегает центральную перегородку нашей застежки, а вторая как бы огибает и центральную перегородку и выходит с другой стороны. Просто ее подгоняем, как бы здесь мы работаем исключительно масштабом и инструментом передвижения. Сейчас мы делаем место, куда, собственно, будут прикреплены эти все застежки, откуда они будут выходить. Вот, наконец-то я удалила эту синюю мемную кепку, синий цвет этой мемной кепки. Добавляю здесь немножко света в сцену. URL-карту тоже потом накину, но это просто Blender-кит, как бы, да, там уже входят некоторые URL-карты, можно там посмотреть. И делаю настройки рендера, то есть мы ставим сэмплы на 1024, уменьшаем Light Pass на там 8, вот я обычно ставлю параметры, которые на 12. Уменьшаем Noise, тоже во втором вот пункте уменьшаем Noise, потому что он очень сильно сокращает время рендера. Ставим Present Data, конечно же, Transparent, чтобы у нас фон был прозрачный. И добавляем нашу камеру. Камеру я почему-то в последнее время решила использовать с вариантом не перспектив, а ортографик. То есть у меня теперь бесперспективная камера немножечко. Сейчас я показываю не итоговый материал, но в любом случае это действие мы совершаем всегда. Мы заходим через таб в Edit Mode, выделяем все, нажимаем на букву U и врапаем нашу UV врап у нас есть, да, через Smart UV Object или там есть еще другие варианты, тоже можно врапнуть через них, но мы врапаем через Smart UV Object, чтобы у нас хорошо ложились текстуры. Мы это делаем, применяем ко всем объектам, и к козырьку, и к завязочкам, ко всему. Мы начинаем делать строчки на кепке, используя при этом аддон. Мы использовали его в прошлом видео, но используем сейчас тоже. Я объясню, как им пользоваться. Значит, мы заходим в Edit Mode козырька. Здесь у нас нет плавного перехода линий, поэтому мы выделяем некоторые точки, делаем bevel, чтобы создать этот вот как раз-таки нужный нам угол для перехода в другую линию. Выделяем всю нашу заготовку под строчку. Shift-D копируем эту заготовку. Через P мы сепарируем линию, конвертируем ее в кривую и добавляем геометрические ноды. И дальше играемся с параметрами, создаем двойную строчку и копируем наши получившиеся строчки еще один раз. Должны 4. Ну, на моей кепке 4 строчки, поэтому и я сделала 4 строчки. Вот. Следом мы делаем то же самое для основы нашей кепки. То есть мы выделяем нужные нам грани, копируем их, сепарируем, превращаем в кривые, добавляем геометрические ноды. Повторяем эту операцию еще несколько раз. И здесь я зачем-то решила сделать этот задник
кепки, тоже с швом, но мне не понравилось, как это выглядит, потом я его поменяю 100%. Дальше мы редактируем наши кривые и, наконец-то, переходим к материалу. Все объекты, которые находятся на сцене, мы по отдельности выделяем, нажимаем Tab, заходим в Edit мод, нажимаем А, чтобы выделить весь объект, все полигоны, все точки, все ребра, и нажимаем UV Wrap, врапаем наши объекты, делаем UV развертку, чтобы хорошо у нас ложилась текстура. Ну, в общем, я засунула нашу кепку в отдельную композицию, но это делать не обязательно. Просто у меня очень много было попыток до этого. Поэтому там много композиций с этими кепками. Попыток создания своей оригинальной, извините меня, кепки. Сейчас мы переходим к финальному материалу. Да, я его нашла в Blender Kit Adonia, но мы его немножко модифицируем. Значит, как? Добавляем Color Ramp и градиент текстуру, чтобы сделать такой переходик, немножко в варенку кепку. Такое настроение было. Вот, и делаем красивый градиент. Дальше нам еще нужен мейпинг. Мы просто наводим на градиент текстуру курсор и нажимаем Ctrl-T. У нас выводится мейпинг, в нем поворачиваем, как нам нужно этот градиент. Да? Вот я хочу, чтобы в основной части градиент был снизу, темный. Козырек, чтобы часть ближе к основной была темной. В общем, и повторяем тоже операцию для остальных деталей. Также я еще решила наши швы выделить, да, и добавить им новый материал через Assign. Точнее, тот же самый, просто немножко больше сделать градиент. Да, видно, что он более коричневый и повыше он стал, как бы, чтобы немножко отделить вот эти вот швы, придать прикола. Вот, такая прикольная кепка. И отлично. Живем дальше. Вот я как раз-таки удаляю вот эту непонятную фигню сзади. И у нас получается аккуратная, красивая кепочка. Кепарик. Хороший. Молодец. Дальше мы добавляем plain. И как раз начинаем делать вышивку. Вышивку сердечки, почему бы и нет? Они, в принципе, простые в повторении. Мы просто создаем plane, подразделяем его через правую кнопку мыши, Subdivision, и удаляем верхний получившийся полигон, выделяем точки и снова применяем инструмент Bevel, чтобы у нас получилась более похожая на сердечко форма. Самое интересное, мы начинаем делать сетку вручную, потому что мне та сетка не понравилась. Короче, что мы делаем? Мы удаляем эджи внутри контура нашего сердечка. Дальше я по стороне выделяю 3 точки, нажимаю букву F, чтобы создать новый полигон. И продолжаю вот так вот идти, 3 точки соединяю, 3 точки соединяю. Значит, я удаляю вот эти эджи, они мне не нравятся. Мы соединяем треугольниками. Делаем треугольник по центру и треугольник нижний. Для запланированной задачи это хорошая форма сердца, которая нам нужна. Я не хочу делать прям супер мягкое сердечко, оно будет таким угловатым. Дальше мы добавляем Solidify и понимаем, что у нас вывернуты полигоны. Наконец-то нам пригодилось. Потому что мы можем просто взять, нажать на полигоны, которые красненькие, да, нажать Alt-N и вывернуть наши полигоны, чтобы у нас было прекрасное, ровное синее сердечко пока что. По модификаторам мы добавляем Shrink Wrap и пипеткой выбираем нашу основу кепки, чтобы присоединить сердечко, да, чтобы оно двигалось в плоскости нашей основы кепки. Добавили Solidify, чтобы сделать более объемное сердечко, да, не плоское. Subdivision добавили, аж 2, потому что один Simple, а второй, который как раз-таки скруглит наши края и сделает более мягкое сердечко. Здесь вот я пытаюсь играться с формой, но потом я это удалю, и у нас будут симметричные сердечки по кругу. Также мы создаем UV-развертку нашего сердечка, чтобы на него тоже хорошо легла текстура, которую мы сейчас применим. Для этой текстуры мы добавляем модификатор Displace. Можно его сделать через аддон Surface, но
Мы делаем по старинке. Мы просто добавляем Displace, выбираем UV развертка, чтобы по UV у нас накладывалась текстура. Переходим в текстуры, создаем image текстуру, выбираем правильную, нужную нам фотографию волокон. И внизу еще в маппинг мы повторяем эту текстуру. Я сделала по 3 раза, чтобы у меня более такая детальная и более тонкая нить, нить в кавычках у нас была по итогу. Вот у нас получилась какая-то приятная, уже похожая на нужный нам результат текстура, но мы ее усилим тем, что возьмем эту же image текстуру, которую мы применяли, и в Shader Editor ее как раз таки наложим, просто поменяем ей цвета. И уже смотрите, как у нас появляется, как будто волоски такие реальные, да, как будто вот эти вот ниточки, как будто правда вышивали на какой-то швейной машинке. Очень интересно выглядит. Также добавляем бамп. И дальше я играюсь с цветами, что нитки, они как бы не однородные, они не одного цвета, они разных цветов. Сначала это сердечко сейчас пока что красное, потому что самый логичный вариант делать сердечко красным. Но потом я его сделаю синим, хотя, в принципе, мне нравится красный вариант. Но я решила от него отказаться, не спрашивайте, почему, я сама не знаю. Вот, дальше мы добавляем mirror. Опять наш любимый. Мы здесь все время работаем с модификатором mirror. Что мы кепку делали mirror, что сейчас вот сердечки делаем mirror. Смотрите, как интересно у нас копируются вышивки. Во-первых, мы переместили нашу origin на вот эту пимпочку. То есть, как мы это сделали? Мы выделили пимпочку, нажали Shift-S и выбрали плашку курсор to selected. Вот у нас переместился 3D-курсор, и дальше мы выбираем наше сердечко и выбираем, какую ориентацию ему выбрать через правую кнопку мыши, и выбираем origin to 3D-курсор. Поэтому у нас Mirror делает то, что нужно, а не улетает куда-нибудь, как это бывает часто. Возвращаемся к материалу. Я подумала, что будет органично внедрить в материал кепки вот материал, в принципе, фотографию вышивки, с которой мы делаем сердечки. Поэтому я просто добавила текстуру, да, в ноды материала кепки. И эту текстуру изображения я подключаю так, чтобы было видно волокна, как на фотографии. То есть я ее подключаю к дисплейсменту. И дальше мы продолжаем копировать наши сердечки. Копируем, вставляем, размечаем, поворачиваем, копируем и поворачиваем, копируем, поворачиваем. Такие мы крутые. И я решила, естественно, поменять цвета. Я всегда меняю цвета в последний момент. Бывает такое. Вот, но синенькие, мне кажется, выглядят намного лучше. Такие пастельные у нас тона. Это получилось что-то между фэнси кепкой и кепкой какого-то деда с фермы. Дальше мы добавляем куб. Это будет наша съемочная студия, где будет это поворачиваться камера. Добавляем, значит, материал нашему кубу, то есть фон. И дальше делаем анимацию камеры. Просто ставим ключи, поворачиваем камеру, ставим ключи, поворачиваем камеру через View. Да, у нас, смотрите, чтобы были все плашки включены, тут 3D-курсор и камера to View, чтобы, соответственно, делать анимацию, да, чтобы камера следовала, поворачивалась в ту сторону, в которую мы хотим. Мы поставили основные ключи, главные, то есть мы поставили там прямо, сбоку ключ, там сзади ключ, с другой стороны ключ и опять прямо ключ. Но видим, что улетает у нас наша картинка. Что делать? Извините за тавтологию, ставим ключи между основными ключами. И если бы я хотела сделать ровный эффект анимации по кругу, где объект находится в центре и вокруг него вот вращается камера, я бы это сделала через curve круг, да, и модификатор, и прицепила бы его просто к камере. Но мне захотелось прикола, да, как бы такой немножко веселящей походкой у нас ходит камера. Мне кажется, такая анимация подходит сюда лучше, чем какая-то вычищенная. Вот. Я хочу добавить живости нашей кепки, больше реалистичности, поэтому мне нужно взять геометрическую ноду из другого файла, это еще один аддон. Запоминаем, что делать дальше. Значит, мы копируем основу нашей кепки и добавляем к ней геометрическую ноду
все. Ну, дальше играемся с параметрами, но в принципе все. Главное убрать render density со 100 до 2, потому что это аддон в основном. Есть такое творчество валяние, и вот это аддон для такого эффекта. Ну, нам такой эффект не нужен, очевидно. Нам нужен чуть-чуть волосочков, чтобы там накапало. Немножко уже потрепанная кепочка такая. Поэтому мы убираем render density на 2, на 5 максимум. Вот. То же самое проворачиваем с нашим козырьком, просто его копируем и добавляем ему геометрическую вот эту ноду, потому что у нас эта копия, она превращается в сами волоски. И дальше я вот тут придумываю папку, куда буду загружать нашу будущую секвенцию картинок. И все, у нас получается чудесный таймлапс с рендером. Ну вот и все, спасибо большое за просмотр. Я надеюсь, что все было понятно, что я нормально объяснила, как что делать. Если есть какие-то вопросы, пожалуйста, напишите мне в комментарии, потому что у меня вообще от любых комментариев взрывается голова, что мне пишут комментарии. Вау, просто я от них в восторге. Поэтому, правда, спасибо большое, что посмотрели. Встретимся в следующих видео. Пока!